у нас ежегодно готовит все суклоты. это у нас традиция, как раз вот на финальную часть. Итак, подяка Александр, Витальевна, вам первая подяка да? за активное участие. И студентам Я... магистрской программы на енергетичний передам студентам і обов'язково на сайті університету настоячі квіатівки так подошли підписання звіток вони по перше швидко дуже зреагували а по-друге ну справді однозначно правильный тренд персонализации, однозначно. Благотворительный фонд объединения мировых культур. Спасибо. лени и Спасибо. Спасибо. с вами так приятно сотрудничать Спасибо. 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 Так, Анастасия. Я правильно назвал? Да, все. Да, да. Никите большое спасибо, передавайте. Передали Лего, и мы раздали там, вот, вы видели, Мне сейчас. кажется, для ребенка отдать для игрушки, это не Для взрослого легче. Это дорогие вещи, да, отдача игрушки какие-то, Наталья Пащук. Спасибо. Спасибо. Так, главный творческий человек. Елена Батарева. Я ответ, тоже, да, это от, ответ. пока от, от, это от меня. Спасибо. Полдня. Ты не показал, показал. Да нет. Так тебе уже интересно всем, что. У вас одинаковый ханмейт. Не это, это, это наверное, собственно, сделанный анчоус, который вот там уложенный, угу. почищенный. Ну, это я сам делал. Серьезно? Так, у нас должники по, спасибо еще Екатерина Харбидер, вы очень вовремя. отзывчивость и оказание помощи. Это когда, мы... Это когда еще... Ну, когда? Поездка, ну, еще в в мы поездка в кукольный театр. Поездка в кукольный театр. Спасибо большое. И такой же у нас один должник, который не получил грамм. Дмитрий Грабовский. Так, теперь сертификаты. Социально ответственные граждане, наша программа волонтерская. И первым, первый сертификат я хочу вручить человеку, который поучаствовал больше всего, да, у нас да. больше всего в, проек в проектах за год. И цифра, количество проектов совпадает.